путь дорогу снарядился. И царица у окна села ждать его одна. Ждет-пождет с утра до ночи. Смотрит в поле, и дочь разболелись, глядячи. С белой зори до ночи. Не видать милого друга, только вижу, вьется вьюга. Снег валится на поля, вся белешенька земля. 9 месяцев проходит. С поля глаз она не сводит. Вот в сочельник в самую в ночь Бог дает царице дочь. Рано утром гость желанный, день и ночь так долгожданный, издалече наконец воротился царь-отец. На него она взглянула. Тяжелешенько вздохнула. Восхищение не снесла. И к обеде умерла. Долго царь был неутешен. Ну, как быть? И он был грешен. Год прошел, как сон пустой. Царь женился на другой. Молодица уж и впрямь была царица. Высока, стройна. Пела и умом и всем взяла. Но зато горда, ломлива, своенравна и ревнива. Ей в приданое дано было зеркальце одно. Свойство зеркальца имело, говорить оно умело. С ним одним она была добродушно весела. С ним приветливо шутила и, красуясь, говорила. Свет мой, зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Я на свете всех милее, всех румяней и белее. И ей зеркальце в ответ. Ты, конечно, спору нет. Ты, царица, всех милее, всех румяней и белее. И царица хохотать, и плечами пожимать, и подмигивать глазами, и прищелкивать перстами, и вертеть, подбочась, гордо в зеркальце глядясь. Но царевна молодая, тихомолком расцветая, между тем росла, поднялась и расцвела. Белолица, чернобров, нраву кроткого такого. И жених сыскался ей, королевич Елисей. Сват приехал! Царь дал слово. А приданное готово. 7 торговых городов. До 140 теремов. На девичник собираясь, вот царица наряжаясь, перед зеркальцем своим перемолвилась с ним. Я, скажи мне, всех милее, всех румяней и белее. Что же зеркальце в ответ? Ты
Ты прекрасна, спору нет. Но царевна всех милее, всех румянее и белее. Как царица отпрыгнет, Да как ручкой замахнет, Да по зеркальцу как хлопнет! каблучком-то как притопнет. Ох ты, мерзкое стекло! Это врешь ты мне назло. Как тягаться ей со мною? Я-то дурь в ней успокою. Ишь, какая подросла! И не диво, что бела! Мать брюхатая сидела и на снег лишь и глядела. Но скажи, как можно ей быть во всем меня милей? Признавайся! Всех я краше, обойди все царство наше, хоть весь мир мне ровный нет. Так ли? А царевна все ж милее, все ж румянее и белее. Делать нечего она, черной зависти полна, бросив зеркальце под лавку, позвала к себе чернавку. И наказывает ей, сенной девушке своей: Весь царевну в глушь лесную и, связав ее живую, под сосной оставить там на съедение волкам. Черт ли сладит с бабой гневной, спорить нечего. С царевной вот чернавка в лес пошла, да в такую даль свела, что царевна догадалась и до смерти испугалась и взмолилась. Жизнь моя, в чем, скажи, виновная? Не губи меня, девица. А как стану я царицей, я пожалую тебя. Да в душе ее любя, не убила, не связала, отпустила и сказала: не кручинься, Бог с тобой. А сама пошла домой. Что? Где красавица-девица? Там, в лесу, стоит одна, крепко связаны ей локти. Ой, попадется зверю в когти, меньше будет ей терпеть, легче будет помереть. и молва трезвонить стала. Дочка царская пропала. Тоже бедный царь по ней. Королевич Елисей отправляется в дорогу. За красавицей душой. За невестой молодой. Но невеста молодая, до зари в лесу блуждая, между тем все шла да шла и на терем набрела. Ей навстречу пес залая прибежал и смолк играя. В ворота вошла она, на подворье тишина. Пес бежит за ней, ласкаясь, а царевна, подбираясь, поднялась на крыльцо и взялась за кольцо. Дверь тихонько отворилась, и царевна очутилась в светлой горнице. Видит девица, что тут люди добрые живут, знать не будет ей обидно. Час обеда приближался, топот по двору раздался. Входят 7 богатырей, 7 румяных усачей. Что за диво? Все так чисто и красиво. Кто-то терем прибирал, да хозяев поджидал. Кто же? Выйти покажися, с нами честно подружися. Коль ты старый человек, дядей будешь нам навек. Коли парень ты румяный, братец будешь нам названный. Коль старушка, будь нам мать, так и станем величать. Коли красная девица, Будь нам милая сестрица. Братья милую сестрицу полюбили, к ней в светлицу раз лишь только рассвело, всех их 7 вошло. Старший молвил ей: девица, знаешь, всем ты нам сестрица, всех нас 7 тебя все мы любим. За себя взять тебя мы все бы ради, да нельзя. Так Бога ради, помири нас как-нибудь. Одному женою будь, прочим ласковой сестрою. Что ж, качаешь головою? Аль отказываешь нам? аль товар не по купцам. Ой, вы молодцы честны, братцы вы мои родные, коли лгу, пусть Бог велит, не сойти живой мне с места. Как мне быть? Ведь я невеста, для меня вы все равны,
все удалы и умны, всех я вас люблю сердечно, но другому я навечно отдана. Мне всех милей мой царевич Елисей. Спрос не грех, прости ты нас, коли так, не заикнуся уж о том. Я не сержуся. И согласно все опять стали жить да поживать. В тот же день царица злая, про царевну вспоминая, не могла простить ее. А на зеркальце свое долго дулась и сердилась. Наконец о нем хватилась и пошла за ним, и, сев перед ним, забыла гнев. Красоваться снова стала и с улыбкою сказала: Здравствуй, зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Яль на свете всех милее, всех румянее и белее. Ты прекрасна, спору нет, но живет без всякой славы среди зеленой дубравы у семи богатырей та, что все ж тебя милей. И царица налетела на чернавку. Как ты смела обмануть меня и в чем? Та призналась ей во всем. Или не жить, или царевну погубить. Раз царевна молодая, милых братьев поджидая, пряла, сидя под окном. Вдруг сердито под крыльцом пес залаял. И девица видит, нищая черница ходит по двору клюкой, отгоняя пса. «Постой, бабушка, постой! Пригрожу сама я псу, и тебе кое-что снесу!» Отвечает ей черница. Ох ты, дитятка, девица! Пес проклятый одолел, чуть до смерти не заел. Посмотри, как он хлопочет. Выйдь ко мне. Что за чудо? Видно, выспался он худо. Наш, лови. Благодарствую. Бог тебя благослови. Вот зато тебе. Лови. Кушай яблочко, мой свет. Благодарствуй за обед. Что, соколка? Что с тобой? И в комнату вошла, дверь тихонько заперла, ждать хозяев оглядела все на яблоко. Оно соку спелого полно, так свежо и так душисто, так румяно-золотисто, будто медом налилось, видно семечки насквозь. Подождать она хотела до обеда, не стерпела, в руки яблочко взяла, к алым губкам поднесла, потихоньку прокусила и кусочек проглотила. Вдруг она, моя душа, пошатнулась, не дыша, белые руки опустила, плод румяный уронила, закатились и глаза, и она под образа головой на лавку пала и тиха недвижно стала. Братья в ту пору домой возвращались толпой. Не к добру, печали не минуем. Напоено было ядом, знать оно. Перед мертвою царевной братьев горести душевной все поникли головой. Ждали 3 дня, но она не восстала ото сна. Сотворив обряд печальный, вот они во гроб хрустальный труп царевны молодой положили и толпой понесли в пустую гору, и в полуночную пору гроб ее к 6 столбам на цепях чугунных там осторожно привинтили и решеткой оградили. И пред мертвою сестрой, сотворив поклон земной, старший молвил: «Спи во гробе. Вдруг погасла жертвой злобе на земле твоя краса.
дух твой примут небеса. Нами ты была любима, и для милого хранима не досталось никому, только гробу одному. В тот же день царица злая, доброй вести ожидая, в тайне зеркальце взяла и вопрос свой задала. Ой! Яль, скажи мне, всех милее, всех румянее и белее? Ты царица, спору нет. Ты на свете всех милее, всех румяней и белее. За невестою своей королевич Елисей между тем по свету скачет. Нет, как нет, он горько плачет, и кого не спросит он, всем вопрос его мудрен. Кто в глаза ему смеется, кто скорее отвернется, к красному солнцу, наконец, обратился молодец. Свет наш, солнышко, ты ходишь круглый год по небу, сводишь зиму с теплую весной, всех нас видишь под собой. Аль откажешь мне в ответе, не видала ли где на свете? Ты царевны молодой, я жених ей. Свет ты мой, я царевны не видала, знать ее в живых уж нет. Разве месяц мой сосед где-нибудь ее да встретил, или след ее заметил? Темной ночки Елисей дождался в тоске своей. Только месяц показался, он за ним с мольбой погнался. Месяц, месяц, мой дружок, позолоченный рожок, ты встаешь во тьме глубокой, круглолицый и светлоокий, и обычай твой любя, звезды смотрят на тебя. Аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ей. Братец мой, не видал я девы красной, настороже я стою, только в очередь мою. Без меня царевна, видно, пробежала. Как обидно! Погоди, об ней, быть может, ветер знает, он поможет. Ты к нему теперь ступай, не печалься же, прощай! Ветер, ветер, ты могуч, ты гоняешь стаи туч, ты волнуешь синее море, всюду веешь на просторе, не боишься никого, кроме Бога одного. Аль откажешь мне в ответе, не видал ли где на свете ты царевны молодой? Я жених ее. Постой, там за речкой тихоструйной есть высокая гора, в ней глубокая нора. В той норе во тьме печальной гроб качается хрустальный на цепях между столбов. Не видать ничьих следов круг того пустого места. В том гробу твоя невеста. Он туда скорее идет, и о гроб невесты милой он ударился всей силой. Гроб разбился. Дева вдруг ожила, глядит вокруг изумленными глазами, привздохнув, произнесла: как же долго я спала. И встает она из гроба, и зарыдали оба. В руки он ее берет и на свет из тьмы несет. А идет у нас молва, дочка царская жива! Дочка царская жива! Дочка царская жива! Дочка царская жива! Дома в ту пору без дела злая мачеха сидела перед зеркальцем своим и беседовала с ним, говоря: Яль всех милее, всех румянее и белее. Ты прекрасна, слова нет, но царевна все ж милее, все румянее, белее. Злая мачеха, вскочив,
об пол зеркальца разбив, в двери прямо побежала и царевну повстречала. Тут ее тоска взяла, и царица умерла. Лишь ее похоронили, свадьбу тотчас учинили. И с невестою своей обвенчался Елисей. И никто с начала мира не видал такого пира. И я там был, мед, пиво пил, да усы лишь замочил.